În primul rând și Neva înșeri o replică și apropo asta o face televiziunea Moldova 1, care niciodată nu m-a invitat în studio ca primar în 2 ani de zile de când m-am întors în țară. Da, ieșer replică la prostiile unei persoane la care i-am dat nume concret în emisiunea politică cu Natalia Maror. Fac un apel la Moldova 1 și la ceilalți din mass media care cumva la rugămintea lui Dodon sau cu acolo îl promovați pe un ex-croc și pe un criminal. Orice dată, când o să aveți nevoie de replică oficială din partea mea, când o să fiu atacat de acești 3-2-1, în rus sună mai bine, sau de partidul lor, puneți, vă rog, secvența mea din emisiunea cu Natalia Marar, care începe cu cuvintele. Natalia, отключите этого пи, și e clar acolo, și asta o dați ca replică în orice știri. Dar să închid subiectul cu brigada asta în general, vă spun un lucru. Toate mizerile care le-au făcut și care le vor face și săptămâna viitoare au singur scop. El și mai mulți slugoi de pe timpul lui Plahotniuc, care l-au slujit pe Plahotniuc și acum astăzi stau ok din cauza că Maiu este controlat și condus de omul lui Dodon, ei astăzi nu fac campanii pentru a accede în viitorul Parlament. Ei astăzi fac campanii, vă explic de ce, ca primul care l-a dâns în listă, așa care l-a numit la Murari, și ceilalți, ei vor avea, nu o să aibă nici 0,5 la următoarele alegeri. Țineți minte și secvența asta puteți să o tăiați separat, să o puneți deoparte. Știți de ce participă ei? Ca să fie torpedele lui Dodon să atace în pas și noi, blocul electoral Renato Usatăi, și pe urmă important, că ei înțeleg că Dodon n-ați mai controlează Ministerul de Interne și alte servicii speciale din Republica Moldova, timpul lor e gata după parlamentare, și lui ei au nevoie de motivare la Leon, la Interpol, când trebuie să fie cercetați penal și anunțați în căutare, că ei sunt toți lista unui partid politic și din motive politice ei acum sunt anunțați în căutare și persecutați din motive politice și nu din cauza crimelor care le-au făcut. Ia ca pentru și participă acești trei dvarași în campanie, deoarece ei au nevoie de o explicare pentru Interpol. Băi, noi nu de atât că am fost musari și mentazavări, dar din cauza faptului că noi am avut partid care construiește Europa și de asta noi suferim, dar nu din cauza crimelor. Cu aceștia am lămurit și la toată mass media le-am explicat, nu mai dați cu Usatăi nu răspuns la telefon sau nu comentat. Vă spun, până la sfârșit campanie și pe viitor, секвенция дела Наталья Мурари Даскарев. Господин Ковкалюк, ну секундочку, вы не ответили на вопрос. Вы стоите за историей, которая случилась на прошлой неделе по компаниям Платона и женой прокурора? Не богат уаменем пушкари, а и блатка путана. А вот, домнули рыжая путана. Наталья, прекратите включать в студию пидорасов, таких как Ковкалюк. Господин Усатый, мы в прямом эфире, господин Усатый. Да, я в прямом эфире. Это мразь, которая уничтожала людей, уничтожала бизнес. Которая сегодня... Извинитесь, мы в прямом эфире. При чем тут это? Так слушайте, отключите ублюдков, что вы делаете в студии? Зовите вот этого сюда и разговаривайте с ним. Господин Ковкалюк, я прошу прощения, я предлагаю... Просите прощения, отключите этого негодяя. Это место, это его место в тюрьме, и ты, Ковкалюк, будешь сидеть в тюрьме. Понимаешь? Хочешь ты этого или нет? И тебя не спасет никакие деньги. Господин Усатый, секундочку. Господин Ковкалюк. Да, ну посмотрите. Наталья, уберите. Вы мне продолжите сейчас. Давайте. Господин Ковкалюк, я думаю, что у нас не получится сейчас предоставить вам право на реплику по объективным причинам. Не, ну вы сидите, просто берете каких-то негодяев. Господин Усатый, это краски история про Жеглова и Шарапова. Он лидер истории страны. Он не полицейский, это подонок и ментозавр. Который но пока ходил... он не привлечен к ответственности, к сожалению. Он лидер партии, мы не можем ему не предоставлять право на реплику. Уберите эту капельницу. Господин Ковкалюк, я предлагаю вернуться к вашему праву на реплику уже после эфира, потому что я думаю, у нас не получится. Просто ни вас не слышно.
конечно, не господина Усатого не слышно. Куплачерия, Куплачерия выдал экспликацию. Который фабриковал десятки уголовных дел. Мы благодарим вас, мы с вами свяжемся и предоставим вам право на реплику. Господин Усатый. Наталья, это, ну вы такая это, интересная, я понимаю это демократию. Шарапова. Вы должны давать право. Ну демократия так устроена. Послушайте, вы давайте, но послушайте, не надо в моем присутствии. Вы бы мне еще привезли того, который насиловал детей, который линчевал сегодня. Вы бы еще Чикатило мне привели в студию и сказали. Давайте так, я полтора года назад в эфире, в прямом эфире, тогда, когда самолеты приближенных плохотников взлетали один за другим в аэропорту Кишинева, я в эфире рассказала свою личную историю. Историю, связанную с господином Трухаляком. Нет, хорошо, так нет. Я это все понимаю, Наталья, но, к сожалению, закон Наталья, и закон. Но если сегодня... Он лидер партии, она не запрещена. Опять? Наталья, нет, она не запрещена. Наталья. Его не привлекли к ответственности за ни по одному из дел, про которые говорили многие Наталья, политики Чикатило в студии. Сидит, что делать? И Ковкалюк. Но если я сегодня говорю про Чикатило, не значит, что вы должны попросить с ним связаться в тюрьме, понимаете, или с кем-нибудь другим. Ну вы что, Наталья, давайте как-то уважать телезрителей, это телеканал. Вы... Меня просто открыто провоцируете, потому что этот рыжий негодяй, еще раз, там плач десятки женщин. Это когда потеряла супруга Корнела Мараро ребенка, когда по его сфабрикованному делу, кстати, на пару с Мараром, она потеряла ребенка.